Ай-яй-яй, вот именно с проблемной кожей такого очищения быть не должно. Привычка очищать кожу до скрипа должна уйти в прошлое. Во-первых, это травмирует кожу, это сушит ее, и это в будущем провоцирует появление новых высыпаний. Даже для проблемной кожи необходим бережный уход, деликатное очищение, не должно быть скрабирующих веществ и таких сушащих, как, например, мыло. Должен быть гель для душа, который наносится рукой, ладонью, и затем просто смывается водой. О лучших средствах по уходу за кожей я рассказала в отдельном видео.